Александр Сухлис, 76 -го года рождения, уже нельзя, сказать, что это молодой художник, но является сегодня, сегодня является классиком в своей области. Он больше известен как скульптор, но его графическая работа известна не меньше, чем его э, классические формы. Техника э, на этих работах, э, ну, которые писали в этом зале, вроде бы простая. И считается, что это самая простая из Афорта. Но тем не менее в этой красоте есть своя красота. Вот эти картины раскрывают природу женщины, ее образ, мне очень нравится. Я вижу в одном зале более такие простые, а в другом уже идут наполнение цветного. И парочка из них мне очень нравится. Там, где особенно у него раскрыта тематика, там где женщина с ребенком, можно даже сказать так богоматерь что-то. увидела вживую впервые у них Европарта. Самая простая элементарная, вот она мне очень понравилась, поразила, потому что мы с Юлей первый раз этом пришли, мы сразу поняли, что дело не карандаши и а обыкновенном рисовании, а именно какой-то особой технике. И вот потом уже узнали, когда презентовали выставку, что это техника форта. Само название выставки начала говорить само за себя. Фигуры, элементы, и даже до конца невозможно понять, где голова ребенка, где голова матери, где вообще фигура человека. Но все единое сливается таким образом, что смысл как единая целая композиция. Я знаю,